По всему южному я уже не могу ничего добиться. Может быть, вы мне поможете в этом. Вы, вы по-моему, доступные кругом, и у вас должны быть и законы все. Какой порядок начисления льготы по отоплению? На улице люди встречают и обращаются. А некоторые так и говорят. Зачем вам это нужно? Работать на этих людей неблагодарное дело. Да я понимаю, что многие вещи мы делаем не потому, что ждем благодарности, а потому, что их надо делать. Потому что, если не я, то кто же? Хотя, как вы понимаете, могу прожить, а наверное не могу, все-таки прожить без этого. И поэтому будем продолжать вам рассказывать о том, что 6 марта в 12.00 на городском пляже будут встречаться люди, которые будут решать судьбу нашего пляжа. Да, давно нужно отремонтировать городок детский имени Татьяны Ивановны Буртак Макогоненко. Но зачем же ремонтировать пляж? Или что-то на пляже, или те же самые тенты. Ведь на этом много не заработаешь. Мы вам показываем, что было передано экосервисам в прошлом году. Только однолетних растений было посажено на 104 тысячи. Подчеркиваю, однолетних с прошлого года. Только туи были закуплены на 38,5 тысяч. Я уже не буду говорить о том, что прекрасную тень для наших жителей дает колоннада за 110 тысяч. Или беседка за 285 тысяч. Или фонтан, в котором, наверное, все купаются за 132 тысячи. Но ну, а тем, кому не хватает навесов, пусть радуются, что вы собираетесь еще устанавливать. В том году вы установили на 1 миллион 246 тысяч 245 гривен. А теперь мы, жители, будем решать, а что же нам делать на пляже. Давайте будем решать вместе, когда тратим деньги бюджетные, а не тогда, когда говорят, вот мы сюда потратили бюджетные деньги, это наша а если вы, жители, хотите что-то еще, это вы решаете сами. И вот крик человека, крик души, я бы сказал так. Человека, который стоял у истоков нашего телевидения юждинского Вот мы вам показываем выписку из исполкомовских документов 2001 года. Видите, из кого тогда состояли средства массовой информации, в том числе и с участием Александра Олеговича Тарана. Так вот, Александр Олегович обращается, а мы обращаемся к вам, передавая слова Александра Олеговича. Дуже поважаю людей, які зробили для вас люди Южинское телебачення. Их дуже багато. Вони різні, різних поглядов. Та и мені не завжди подобалось. Спасибо за откровенность, Александр Олегович. Но, тем не менее, мы ценим вас как специалиста. Але головне, говорит Александр Олегович, все они хотели главного, профессионального роста, работы, работы для вас, южненцы. И вот сейчас власть в кавычках, пишет Александр Олегович, как будто изменилась. Вышиванки, одела, тошнота. Кого, -то Александр Легович, имеет в виду? До этого голубая была, но это мы понимаем. Как будто у нас в селе, в кавычках, говорит Александр Олегович. Уже не город, но к этому стремится наша городская власть. Никто ничего не видел. За ваши деньги, и мы всегда говорим, что коммунальные средства массовой информации ⁇ это наши деньги, нас, южденцев. За ваши деньги власть заставляет их, то есть власть, целовать. Но куда целовать, уже не пишет Александр Ильич, хотя мы понимаем. И под этим я могу не прочитать комментарий еще одного человека, который... Как и многие другие, к моему великому сожалению, покинул наш город, Оля Комарова пишет, профессионального роста? А кто остался? И кто стремился? И каким образом? Сами себя довели до края. Правильно, к сожалению, я согласен. И не отстоять, не в силах себе, не вступиться некому. Ну, Оля, я с вами не согласен, что вступиться некому. А сражаться каждый должен, но если не в одиночку, то в компании, но сражаться обязательно. Позор, пишет Оля Комурова. Кому позор? Догадайтесь сами. И о теме, которая сегодня актуальна. Собрания идут, ОСМД пытаются создаться. И мы сегодня, как, впрочем, и каждый раз, делая интернет-обзор, показываем вам, как можно использовать территорию двора. Сегодня товарищи депутаты заложили в бюджет города опять строительство массы детских площадок. Может быть вместо массы детских площадок на те деньги, как мы посчитали, построить хотя бы две таких, где на втором этаже находится детская площадка без котов, без собак, с чистым песком, с сетками, чтобы мячик не улетал и не бил окна, соседям. Все для детей, в том числе и баскетбольных площадок. А внизу, внизу можно делать как стоянки для машин, если использовать территорию двора в коммерческих целях, для того, чтобы в доме меньше жителям платить за коммунальные услуги. Но точно так же можно сделать и кинотеатр для взрослых. Точно так же можно сделать избушку-штальню для детей видеозал для взрослых, где и дети, и взрослые будут находиться рядом. Дедушки играть в шахматы, бабушки на свежем воздухе вязать носки и читать внукам книжки, а ребятишки будут тут же рядом. И все мы будем, как и мечталось нам, и дети, и взрослые вместе. Вот так можно жить, если не воровать, если расходовать деньги, наши, подчеркиваю, с вами, южницы деньги, с умом. Дай Бог нам всем ума и терпения.